Бустер, большие боссы. Полковник Бустеренко. Я, кстати, все время меня вот это... Я человек пожилой, поймите меня правильно. Но мне вот это не дает покоя. Бустер, он же полковник Бустер, потому что, ну, вот из этого старого рофла Глада Валакаса телефонного. Но суть в том, что там-то был полковник Дустер, а не полковник Бустер. И меня это очень сильно все время беспокоит, потому что я отчетливо слышал и всегда считал, что это полковник Дустер. А тут, видите, оказывается, из этого все, так сказать, повернулось на 360 градусов. Полковник Бустеренко сегодня отличается дважды. Он выпускает сольный сингл и отмечается гостевым. Отмечается. Ну, друзья, ну, давайте, хотите, я вам покопирайчу на рипе? Мне не сложно. Напишите мне, сделаем красиво. Ну, не будет такого, что в одном, блядь, предложении повторяются два слова. И отмечается гостевым куплетом на самой худшей песне. Слава продолжает углубляться в музыкальное искусство. Время от времени... показывая аудитории свои наработки. «Большие боссы» — это трек, отрывок которого изначально не получил большой огласки, но впоследствии все равно нашел свою аудиторию и стал вирусным. В нем Бустер читает о своих буднях большого босса, о том, как он летает туда, летает сюда и решает вопросы. Ну, друзья... Полковник Бустренко с треком «Большие боссы» — это то, что нам нужно. Поэтому зачекаем. Давайте найдем текст на Genius. Давайте «Большие боссы». Не понял, нахуй. Другое дело. Let's get it. Мой большой босс летай туда, летай сюда, решай вопрос. Веселый пацан, но все, что я делаю, это всерьез. Погляди, кто со мной, это мои друзья, они большие босс. Мой большой босс. Летай туда, летай сюда, решай вопрос. Веселый пацан, но все, что я делаю, это всерьез. Погляди, кто со мной, это мои друзья, они большие босс. Мой большой босс. Огромные боссы. Бустер большой босс, будто бы финальный босс. Ты отсосал мне хуй, будто бы ты хуесос. У меня и ПП, МВ, ДЛТ, у тебя и ГГ, ДЗ и ТД. Делаю ББ из ПП и ГГ, купюры разноцветные, как ЛГБТ. Я не прокурор, но у меня есть дело. Одел эту бэби в мезон Мажела. Тут не астрал, но я вошел в это тело. Ебать, там Благо Вайт прорезался на секунду. Вот в этом мезон Мажела. Блять. Кинул ей палку, как Донателло. Да мой лопатник вот-вот уже лопнется. Я в пиджаке, но не до дикой зубиса. Выгляжу дорого, будто из корница. Ты, бля, воняешь, как будто испортился. Старичок, понюхай бебры. Мой большой босс. Летай туда, летай сюда, решай вопрос. Веселый пацан, но все, что я делаю, это всерьез. Погляди, кто со мной, это мои друзья, они большой босс. Мой большой босс. Летай туда, летай сюда, решай вопрос. Веселый пацан, но все, что я делаю, это всерьез. Погляди, кто со мной, это мои друзья, они большой босс. Мой большой босс. Огромные боссы. Короче, я не знаю, хорошо это или плохо, но пока практически из всего, что я нормального, что я сегодня послушал, Бустер звучит чуть ли не лучше всех. Ну, правда, очень приятный трек, панчики нормальные. Конечно, он короткий, обычный блогерский рэп, в
плане протяженности. Но, типа, панчики окей, даже несмотря на вот эту заезженную хуйню, типа ИП, BMW, DLT, EG, GDZ, это да, все равно звучит классно, не знаю, пока из того, что я послушал сегодня, чуть ли не лучше, реально. Вот это меня впечатляет, что это, блядь, бустер. Вот это рофл, если бустер взорвет и по стримам обойдет Melon Music и т.п. Ну почему нет, кстати, типа... Ну, я говорю, это рэп без откровений, он ничего не переизобрел, но, не знаю, звучит, по-моему, очень приятно. Поэтому пока полковник Бустренко получает жирный лайк, это очень и очень приятно. Ну, то есть, типа, вообще без базара хороший трек. Полковник, респект, так сказать. Вот вам, блядь, большой палец нахуй, пользуйтесь. Федя, где берешь такие зачетные мясные чипсы? В магазинах резина одна.